Итак, мы начинаем медитацию. Садимся удобно, вдыхаем. Можно делать лежа, главное удобно. Можно подложить валик под колени, проверить, что шея расположена удобно. Дышать глубоко, неторопливо. Выделить полчасика, примостить тело поудобнее. А какие напряженные участки есть, их спросить, что напряженно. Помассировать их прямо вот рукой. Если есть возможность, то левую часть массировать правой рукой, например, шею, верхнюю часть спины, а правую левой. Может захотеть зевнуть, может быть захочется попить. Это возвращается чувствительность. Чувствительность усиливается, и такая фаза капризов начинается. Что-то чешется, не чешем. Что-то лежится неудобно, не двигается. В процессе медитации можно двигаться, можно все что угодно. Это очень неглубокая с точки зрения расслабления вещь, а расслабление нам только поможет. То есть напряжение тоже быть не должно. Живот смотрим, просто проходим вниманием и отпускаем. Лицо такая вот. Убираем свою маску, улыбки, наоборот злость. Такое вот лицо очень такое расслабленное. Челюсть приоткрытая. Это расслабление поможет нам легко переносить то, что может подняться. Мы будем работать чувствами. И тело наш союзник. И чем больше у него емкость, чем больше оно расслаблено, тем больше энергии можно провести через себя абсолютно безболезненно и, наоборот, с кайфом. При должном расслаблении любые самые сильные эмоции воспринимаются как дополнительная энергия, как кайф, как удовольствие, как что-то очень хорошее. Теперь берем ситуацию. Вот в какой-то ситуации что-то происходит, дискомфортную ситуацию. Какое основное дискомфортное чувство в этой ситуации? Все проявляется. Называем это чувство. Это чувство спроси себя, а как бы я хотела чувствовать себя вместо этого в подобных ситуациях? И подожди ответ. Он будет приходить со дна. Осознавай все приходящие ответы. Как бы я хотела чувствовать себя вместо этого в подобных ситуациях? Например, спокойствие вместо обиды, или уверенность, или радость. Это и будет нашей целью на данный процесс, данную медитацию. Еще уделяем немножечко времени этому. Это может казаться очень-очень далеким и невозможным, но будь смелым. Дерзни захотеть почувствовать побольше хороших ощущений в этой ситуации. Даже если думаешь, что это невозможно. Хорошо, сейчас опять успокаиваемся, расслабляемся. Сложная вещь сделана позади. Отлично. И сейчас
пока ты погружаешься в процесс еще глубже, я буду говорить утверждения. И на время медитации они будут для тебя верными, правильными и не подлежащими сомнению. Это все для того, чтобы ты решила свою проблему, освободилась от этого чувства дискомфорта и получила отличный результат. После этой медитации ты можешь не верить во все, что я говорю, но во время медитации пусть твоя вера будет абсолютной. А я говорю первое утверждение. Мои чувства не могут причинить мне вреда. Это утверждение постепенно растворяется в теле. Конечно, оно может вызвать немного сопротивления, но мы расслабляемся, чтобы оно просто прошло, вот это вот утверждение. Мои чувства не могут причинить мне вреда. Действительно, твои чувства, позитивные или дискомфортные, в том числе и это чувство, с которым мы работаем, не могут причинить тебе вреда. Каким бы сильным оно ни было, оно не может ни убить, ни свести тебя с ума. Оно в принципе ничего не может тебе сделать, потому что у него совершенно другая цель. Мои чувства не могут причинить мне вреда. Следующее утверждение. Я не могу победить это чувство, и поэтому я ему сдаюсь. Действительно, если бы ты могла победить это чувство, оно бы тебя не беспокоило, но ты не можешь его победить. А раз ты не можешь его победить, значит с ним бесполезно бороться. И ты борешься сама с собой, поэтому сдайся этому чувству. Оно же хочет, чтобы ты его услышала. Вот я тебя слышу. Хорошо. Представь, что ты говоришь ему. Давай, бери надо мной верх. Я больше не буду бороться. Я поняла, что это не работает. Оно преобразуется. И вот ритуал сдачи, какой-то сделал. Следующее утверждение. Я могу полностью открыться всем моим чувствам, даже самым дискомфортным. Действительно, ты можешь прямо сейчас открыться не только этому дискомфортному чувству, но и всем другим чувствам, позволить им пройти сквозь тебя, позволить принести все то полезное, что для тебя, как они считают, несут. Потом с этим разобраться. Потому что на подавление чувств ты тратишь энергию постоянно, а прочувствовать нужно только один раз, и дальше энергия будет только накапливаться. Откройся всем своим дискомфортным чувствам, в том числе и этому чувству. Тоже какой-то ритуал открытия, позволения, разрешения, согласия со своими собственными родными чувствами. Следующее утверждение. Я – причина всех своих чувств, даже если ситуация связана с другими людьми. Действительно, даже если реакция вызвана другим человеком, и даже если он тебе сделал что-то неприятное, то решение реагировать принимаешь ты сама. Решение себя чувствовать так, а не иначе, принимаешь ты. Ты – причина всех своих чувств, даже если ситуация связана с другими людьми, в том числе и этого чувства, с которым мы работаем. И я – причина всех своих чувств, даже если ситуация связана с другими людьми. Посмотри на свое тело, почувствуй, расслабь. Твоя работа. Слушать утверждения и расслабляться. Тогда они понимаются, тогда они очень хорошо делают свою работу и абсолютно бесполезны. Следующее утверждение. Никто, кроме меня, не несет ответственности за мои чувства, в том числе и за то дискомфортное чувство, с которым я сейчас работаю. Действительно, кроме тебя никто не может вызвать у тебя какие-то чувства, потому что именно ты решаешь, как себя чувствовать. Почему это так и есть? Потому что в одной и той же ситуации человек может радоваться один, а другой, например, бояться. Никто, кроме меня, не несет ответственности за мои чувства,
в том числе и за то дискомфортное чувство, с которым я сейчас работаю. И расслабляемся, растворяем это утверждение. Идем дальше. Следующее утверждение. И я не несу ответственности за чувства других людей, потому что они сами решили их испытывать. Действительно. Так же, как ты решила испытывать твои чувства, так и другие люди решили испытывать свои. И если ты кому-то скажешь или сделаешь что-то, как ты считаешь неприятное, то решение испытывать то или иное чувство принимает он сам, а не ты за него. Я не несу ответственности за чувства других людей, потому что они сами решили их испытывать. Это не значит, что нужно специально что-то делать, чтобы у кого-то вызвать негатив, но ты не несешь ответственности за чувства других людей, которые они сами решили испытывать. Следующее утверждение. Это чувство – часть меня. Я – часть его. Мы – две части единого целого. Действительно, когда-то был момент, когда вы с чувством были едины. У вас не было разделения. Потом произошло что-то, что возникло это чувство. Это одиночество, это злость, это грусть, это обида, это вина, это страх, это стыд и так далее. И сейчас это чувство – часть тебя, потому что вы единое целое. Ты часть него, а оно часть тебя, и вместе вы часть единого целого. Следующее утверждение. Мое сознание не может знать истинную причину возникновения этого чувства. Действительно. Логически тебе может казаться, что ты знаешь, почему ты так себя ощущаешь и так себя чувствуешь. Но на самом деле причина может быть совершенно в другом. И твое сознание может не знать истинную причину возникновения этого чувства. И эта причина может быть глубже, чем твое сознание. Например, бессознательно. И то, что ты ее можешь не знать, это нормально. Следующее утверждение. Это чувство возникло для моего блага и моей пользы, каким бы дискомфортным оно ни было. И поэтому я готова начать воспринимать его как друга и союзника, чтобы осознать его истинную цель. Действительно, все чувства, которые у нас возникают, в том числе и дискомфортные, имеют какую-то цель. Страх, например, мотивирует нас оказаться в безопасности. Обида – восстановить справедливость, ну и так далее. Каждое из этих дискомфортных чувств возникло для моего блага и моей пользы, каким бы дискомфортными они ни были. И если это так, то я готова начать принимать его как друга и союзника, чтобы осознать его истинную цель. Действительно, если воспринимать это чувство как врага, тебе сложно осознать его истинную цель. Сложно осознать, чем именно оно хочет тебе помочь. Осознай это чувство как друга и союзника, чтобы осознать его истинную цель. Прими его. Богови. Следующее утверждение. Я осознаю, что мне выгодно испытывать это чувство для моего выживания, даже если я не осознаю, в чем именно заключается эта выгода. Действительно, все чувства в конечном итоге способствуют твоему выживанию. И все чувства, в том числе дискомфортные тебе, выгодны. Они мотивируют тебя, чтобы ты разрешила ситуацию или свое отношение к ней и снова вернулась к комфорту. И это чувство также создано, и оно существует для твоего выживания. И оно тебе выгодно, даже если ты не осознаешь, для чего оно выгодно. Это нормально. Следующее утверждение. Я осознаю, что это чувство может защищать меня от другого дискомфортного чувства, которое лежит под ним. И если это так, то я готова встретиться с этим новым дискомфортным чувством в следующий раз, выполняя этот процесс. Действительно, бывает, что дискомфортные чувства защищают нас от какого-то еще большего дискомфорта, который лежит под ним, как будто слой на слой. Если это так, то ты готова встретиться с этим в следующий раз, выполняя эту практику. Это нормально.
Следующее утверждение. Под всеми дискомфортными чувствами со мной все в порядке. Вот под этими всеми пластами дискомфортных чувств, сколько бы их ни было, с тобой все в порядке. Как на стволе у дерева есть кольца, обозначающие годы жизни дерева, так и у человека есть этапы формирования психики по мере его жизни. И как у дерева в середине есть сердцевина, из которой оно выросло, так и у человека под всеми пластами психики есть подлинная ты, твоя глубинная сущность, с которой все в порядке. Сейчас просто осознай, что сколько бы дискомфортных чувств ни было, сколько бы ни было переживаний, где-то в глубине есть подлинная, настоящая ты. Твоя глубинная внутренняя сущность, и на этом уровне с тобой все в порядке. Осознай это. Если какие-то чувства выходят, расслабляй их, позволяй им спокойно идти, не отвлекайся на них. И, быть может, даже соприкасаясь сейчас с ней, почувствуй ее. А все события жизни всего лишь погода, поверхностные волны. Подлинная ты, с которой все в порядке. Может быть, не здесь, может быть, где-то там, в глубине, но точно нет. Следующее утверждение. Я понимаю, что то, что было опасно для меня в прошлом, когда это чувство только появилось, возникло впервые, уже завершилось. Опасность миновала, и взрослая я сейчас уже не нуждаюсь в защите этого чувства. Действительно, то, что можно было считать опасным для ребенка, может быть безопасным для взрослого. И то, что могло быть опасно для маленькой тебя, когда это чувство только зародилось, когда произошло событие, ставшее причиной этого чувства, может быть безопасным для тебя сейчас. Просто ты привыкла так эмоционально реагировать. И если раньше ты нуждалась в защите от этого чувства, то сейчас ты больше не нуждаешься в них, потому что ты взрослая и можешь справиться со всем, с чем не мог справиться ребенок. Следующее утверждение. Взрослая я уже могу справиться со всеми переживаниями и болью, с которыми боялась столкнуться маленькая я в момент возникновения проблем. Действительно, часто люди подавляют, загоняют внутрь себя чувства, потому что боятся столкнуться с той болью, которая была в момент возникновения проблем. Взрослая я уже выросла и могу справиться со всеми переживаниями и болью, с которыми боялась столкнуться маленькая я в момент возникновения проблем. Следующее утверждение. На удержание дискомфортного чувства внутри требуются ресурсы психики. И теперь я понимаю, что могу перестать удерживать события, создавшие это чувство, и позволить ему начать всплывать с глубины бессознательного, как пузырь воздуха всплывает с дна озера, поднимаясь вверх. Действительно, чтобы удерживать внутри себя дискомфорт, мы тратим очень много энергии. Теперь ты понимаешь, что можешь перестать удерживать события, создавшие это чувство, ту причину, которая была в раннем детстве или когда-то еще, и позволяешь этому событию продолжать всплывать из глубины бессознательного, как большой пузырь воздуха всплывает с дна озера, поднимаясь вверх. И сейчас представь, что где-то внутри тебя мысленно ты разжимаешь руку, которая удерживала это событие, ставшее причиной возникновения этого дискомфортного чувства. И ты осознаешь это что-то, какое-то детское переживание, какая-то ситуация. Ты отпустила, и оно уже почти всплыло, как пузырь со дна озера вверх. И информация проявляется в сознании. Когда пузырь дошел до поверхности и лопается, из него выходит все, что там было. Также и это событие доходит сейчас до его сознания. Ты его осознаешь, из него выходят все эмоции, которые там скопились. Дыши. Слезы, рыдания, смех, что-то еще, все выходит. Вот сейчас.
Ты взрослый, можешь легко справиться со всем, чем не могла справиться или не хотела справляться, будучи маленькой. Все выходит, да. Просто позволяй этому происходить максимально полно. Пускай выходит. Может быть, дрожь в теле, вот через дрожь, через тело, через ощущения. Вот здесь там пригодится расслабленное тело. Это может быть какое-то ощущение или конкретное событие. Столько, сколько сейчас оптимально. Оно выходит, проходит. Какое-то напряжение осталось, мы его расслабляем. И пока все расслабляется, слушаем следующее утверждение. Цель любого дискомфортного чувства – донести до нас информацию, сообщить нам об угрозе. Сейчас я понимаю, что это чувство выполнило свою миссию. Все мне сообщило, и поэтому может быть свободным. Я его больше не держу, я его отпустил. Еще больше отпускаешь, осознаешь, отпускаешь. Следующее утверждение. Мне ничего не нужно добавлять к себе, чтобы ощущать спокойствие, радость, уверенность. И все то, что я хотела ощущать в тех ситуациях, где раньше было дискомфортное чувство. Все, что нужно делать, это принять и отпустить дискомфорт, как кота из подъезда. Просто открыть ему дверь и отойти с дороги. Нет проблем. Действительно, тебе ничего не нужно добавлять к себе, чтобы ощущать спокойствие, радость, уверенность и то, что ты хочешь ощущать в этих ситуациях, где раньше было дискомфортное чувство. И сейчас представь, как ты перестаешь сопротивляться этому дискомфортному чувству, перестаешь вкладывать всякие усилия в сопротивление этому чувству. И потом отпускаешь, как будто разжимаешь руку, или разжимаешь тело, или открываешь дверь, или как-то еще по-своему. И оно уходит в свое направление, ведь никто его больше не держит. А ты слушаешь следующее утверждение. Я достаточно заплатила за все, что связано с этим чувством, поэтому могу отпустить его более полно. Действительно, ты достаточно настрадалась и напереживалась с ним, и теперь отпустила еще более полно. Оно полностью ушло. Следующее утверждение. Теперь, когда я разрешила конфликт, ставший причиной этого чувства, я могу позволить себе единение и целостность, которые были до события, ставшего причиной этого дискомфортного чувства. Позвольте себе ощутить это единение, эту целостность, это блаженство. Ощущать. Как это? Как это сейчас? Как это будет потом, когда максимально полно раскроется это единение, целостность. Следующее утверждение. Теперь я могу чувствовать себя спокойно, уверенно, радостно, так как я и хочу в тех ситуациях, где раньше у меня был этот дискомфорт. Вспомни свою цель на эту заметку. Как ты хотела себя чувствовать, вот именно так и можно сейчас себя чувствовать. И я позволяю это чувствовать в тех ситуациях, где был этот дискомфорт. Мысленно вернись в ту ситуацию, с которой мы начинали. Ты там, и происходит все то же самое, а ты чувствуешь себя классно. Небольшой тест. Измерь, сколько процентов дискомфорта осталось. 5, 10, 20, 130 или абсолютно 0. Пускай придет число. Может быть, ты покажешь это руками, уже можно двигаться. Если руки абсолютно сведены, это 0. Если они раздвинуты максимально широко, это 100%. Если они заходят за спину, это больше 100%. И пускай руки покажут тебе. Может быть, там чуть-чуть осталось. А может быть, ладоши вместе. Это значит, что там абсолютно ничего не осталось. Там 0. Вот так. Измерь любым способом, сколько процентов дискомфорта осталось, и выходи из транса.